Телеканалу ОТБ, програма Харків Лайф. Студії працює Ольга Шевченко. Я рада вітати всіх, хто дивиться нас у цій порі. У Харкові відкрили нову аеродромну диспетчерську вишку, другу, яку збудували державне підприємство обслуговування повітряного руху України. І сьогодні до нашої студії завітав генеральний директор підприємства Юрій Чередніченко. Рада вітати вас в нашій студії, Юрію Анатолійовичу. Отже, які переваги дає пасажирам і авіаторам зведення такого об'єкту, і про який масштаб маємо тут говорити, доцільно тут говорити. Це подія лише місцевого значення, чи можемо говорити про загальнодержавне значення цієї події? Добрий день, уважаємо телезрителі, Добрий день, пані Оля. Мені дуже приємно сьогодні накануні кануні Міжнародного дня диспетчера в вашій студії розказати определенний. секреты авиационной составляющей, составляющей нашей Украины, и в том числе о новом объекте, который мы сегодня открыли. Это действительно серьезный организационный объект для Харьковского аэропорта, для всего города Харьков. Город Харьков, я хочу вам сказать, был приятно удивлен, достаточно динамично развивающийся город. Мы знаем все что в городе Харьков самая большая площадь в Европе, и поэтому он достоин иметь самое современное оборудование в аэропорту, для того, чтобы харьковчане были полностью уверены, что их жизнь находится в ответственных руках, что полеты, которые выполняют с аэродрома Харьков, полностью соответствуют всем требованиям международным стандартам ИКАО и Евроконтроля, и что все, что мы делаем, безопасно и надежно. Поэтому когда мы говорим, насколько целесообразно было открыть этот объект в аэропорту Харьков, экономически выгодно, я бы хотел отметить следующее. Там, где начинается безопасность, экономика и политика отходит на второй план. Даже если сегодня, при том небольшом количестве полетов, которые есть в аэропорту Харьков, сегодня открывается этот объект, это большой шаг вперед, это будущее развития инфраструктуры аэропорта. Я с полной уверенностью могу сказать, что сегодня по этой составляющей аэропорт Харьков обеспечен на 50 лет вперед по пропускной способности, по гибкости использования воздушного пространства, по соответствию безопасности полетам и всем другим параметрам, которые применяются в авиации для того, чтобы сделать заключение, насколько эффективно и безопасно работает аэропорт. Поэтому это наш, скажем так, скромный... Подарок к Дню Диспетчеру нашему харьковскому подразделению. Это наш вклад в целом в государственном подходе по развитию ранционной системы Украины. И мы, честно говоря, гордимся тем, что это вторая вышка, открыта именно в Харькове, как первой столице Украины и как достаточно прогрессивном городе с хорошим экономическим, с хорошим экономическим потенциалом. Прамишленістю і сприятними людьми ви зазначили, що поки у Харкові є е, доволі невеликим об'єм е, тих перельотів, тих авіарейсів, е, зведення такої вишки, якісь відкривають перспективи, і ось ви сказали, що вона може забезпечувати все, що потрібно, там безпеку на найближчі 50 років. Це з урахуванням того, що рік від року все-таки зростає навантаження, зростає щільність польотів. Тобто є там оцей люфт, що вона залишиться модернізованою, сучасною через 10-20 через років, коли в нас можливо зміниться кардинальна ситуація. Безусловно, вона вже міняється. Якщо ми будемо говорити п'ятилітній давності функціонування аеропорту Харків, то ми можемо печально констатувати відсутність практично регулярних польотів, відсутність перевозчика місцевого і. скажем так, унылое состояние всей инфраструктуры аэропорта. Безусловно, мощным толчком было это проведение Евро-2012 в целом. И вы знаете, город приобрел новый, современнейший терминал, введена в строй новая полоса, технические средства. И это как продолжение этой программы, данный объект, он безусловно влияет на то, какое будущее аэропорта. Прежде чем открыть какое-то сообщение, международные компании тщательно изучают, насколько оснащен аэропорт. Они измеряют по всем уровням безопасность полетов. И наличие таких объектов, конечно, дает им больше перспектив открытия большего количества рейсов, потому что вы знаете, что безопасность ⁇ это самое главное, что в авиации должно соблюдаться. И поэтому наличие такого современного объекта – это дополнительный, ну, скажем так, привабливый кусочек инфраструктуры, который даст возможность привлечь больше авиакомпаний для полетов в международный аэропорт Харьков. И, безусловно, сегодня руководство аэропорта, и мы проводим эту работу, и мы ожидаем, что в ближайшем будущем увеличится количество регулярных рейсов. Сегодня мы можем констатировать факт, что уже есть местный перевозчик, это Харьковские авиалинии. Пока они еще сориентированы больше на перевозку туристического, так сказать, контингента граждан. Но я надеюсь, что в будущем они сакцентируют внимание на пассажирских регулярных перевозках. Будівництво вышки Тривало, якщо я не помиляюся, началось в 2012 году и тривало ось до нынешнего часу. Чи можно назвать ее проект типовым? Нет, вы можете посмотреть и убедиться, что это, скажем так, эксклюзивная вышка, и мы другой такой в Европе, как по крайней мере, не найдем. Это и проект вышки, это та частичка тепла, которая вложена каждом нашим специалистам, который принимал участие в ее строительстве, в техническом оснащении, в ее эксплуатации. И вообще я хочу сказать, что вышка каждого аэропорта ⁇ это визитная карточка аэропорта. Это как центральная площадь в городе. Вот таким образом вышка играет свою роль в аэропорту. И, безусловно, я думаю, что мы сегодня подарили хорошую визитную карточку для международного аэропорта Харьков. Строительство было действительно начато в 2011 году. Оно было начато в месте реализации державной целевой программы по 100 объектов под Евро-2012. Мы ставили задание запустить поэтапно первое визуальную кабину для того, чтобы мы могли обеспечивать Евро 2012 уже с нового объекта. И мы могу вам доложить здесь официально с честью с этим справились. И когда в аэропорт Харьков прилетали на турниры по 70 воздушных судов, не имея этого объекта, мы бы не могли выполнить ту поставленную задачу. Потому что диспетчер, который отвечает за маневрирование всех воздушных судов на летном поле, Аэродрома должен визуально видеть, это очень важно. Если он не имеет такой возможности, это всегда угроза безопасности, это всегда заминка или задержки в маневрировании, что приводит к неудобствам. И, безусловно, эксперты ВФА, мы это обращали большое внимание, потому что для них это престиж, это имидж турнира. И вы понимаете, что как в театре... Любое представление начинается с вешалки. То есть это создается настроение определенное. Так и в футбольном турнире болельщики прибывают от того, как их встречают, от того, как они комфортно себя чувствуют уже вот только в преддверии начала футбольного матча, зависит многое. И я думаю, что мы успешно справились с этим. Об этом свидетельствуют многие заключения экспертов и ФИФА и экспертов Евроконтроля, которые следили за организацией. Польотів в воздушному пространстві України. І з усього стає зрозумілим, яка відповідальність в такому випадку лягає і лежить на плечах, на плечі фахівців, які забезпечують роботу вишки. Отже, що можете сказати про склад фахівців, які працюють саме на Харківській вишці? Їхній рівень кваліфікації, як оцінюєте, як тривала підготовка, набор таких фахівців і з чого сьогодні складається сьогодення авіадиспетчерів? Ну, безусловно, основная специальность нашего предприятия это авиадиспетчер. Это специальность, которая напрямую связана с работой с экипажем. И, к сожалению, у многих наших соотечественников до недавнего времени было представление вот такое. Я шел, сел в самолет, летчик, он отвечает за все, он несет за всю ответственность, он взлетел. И мы летим комфортно и прекрасно. Однако сегодня, вот когда мы уже стали больше рассказывать о деятельности диспетчера, всем стало понятно, что в воздухе сегодня так же напряженно, как на дорогах в Харькове, кстати. Сегодня есть пробки. Мы добирались сюда уныли? на дорогах в Харькове. Так. В повитре тоже есть пробки. К сожалению, есть одна а, разница. Нельзя остановиться. На дороге вы можете остановиться и подождать. В повитре самолеты не могут стоять и ждать. Вот для этого есть такая профессия, как диспетчер, которая очень ответственна, которая очень важна, которая делает все, чтобы не было пробок, а если они по тем или иным причинам возникает, то он как регулировщик разводит самолеты по разным эшелонам, по разным маршрутам и дает возможность каждому воздушному судну приземлиться безопасно и комфортно. И, безусловно, мы должны понимать об той ответственности, которую эти специалисты несут. Если экипаж в каждом конкретном полете отвечает за ну, условно 100 пассажиров, которые сидят в салоне, то можете представить, когда на управлении в диспетчере находится 20 самолетов, и в каждом по 100 пассажиров это 2000 человеческих жизней находится в одних руках, и этот человек, невзирая на какие-то волнения, обстоятельства, житейские неурядицы, должен делать все, чтобы наши люди, наши туристы, гости, которые к нам прилетают, чувствовали себя комфортно и безопасно в нашем воздушном пространстве Украины. Поэтому ответственность очень велика. Что касается требований, то на сегодня они также велики, как и ответственность. Все диспетчера нашего предприятия имеют специальную подготовку в различных вузах. После этого они проходят тренировку в подразделениях наших, на базе наших тренажерных центров. К ним предъявлены сегодня высочайшие требования по знанию английского языка. Они все сегодня отвечают по английскому языку четвертому уровню по стандартам ИКАО и 70% радиообмена в воздушном пространстве Украины ведется на английском языке. Большие требования также к ним и по состоянию здоровья. То есть это аналогичные требования как и к пилотам, поэтому вы можете оценить сегодня степень подготовки и степень ответственности этих специалистов. Они достаточно высокие и радуют сегодня на 100 что несмотря на это, что есть строгий и жесткий отбор, мы имеем с каждым годом все больше и больше желающих молодых людей и, к моей гордости, девчат, которые хотят стать будущим диспетчерами. Повертаючись до теми зведення будівництва вишок, на початку ми сказали, що це другий об'єкт збудований вашим підприємством. Скільки усього таких об'єктів діє сьогодні в Україні? Скільки їх потрібно, таких вишок для забезпечення максимального комфорту і безпеки перельотів? І наскільки наближеною є ситуація в Україні до європейських стандартів? Ну, по европейским стандартам я могу сказать, что мы практически перешли на требования джаров, европейских стандартов, которые применяются в авиации к организационным провайдерам и к авиакомпаниям. Сегодня идет процесс в рамках подписания ассоциации с Европейским Союзом. Отрабатывается документ, так называемый «Единое европейское небо». И этот документ, он будет только легализовать те стандарты, которые мы уже вводим в авиации, закреплять их в виде соглашения. Таким образом это еще больше даст возможность привлечь международных перевозчиков на наши, так сказать, воздушные просторы, привлечь больше регулярных полетов международных компаний в наши аэропорты.